Завожу, он кэт-кэт-кэт-кэт-кэт-кэт, такой звук дает. Это от чего может быть? Ну, собственно, вот она проблема. Непонятно, обе или только одна. Ну, в общем, добрался я до причины. Вот она. Это хомут. Вставка либо одна, либо вставки будет две. Соответственно, сейчас буду смотреть, с какой конкретно трубки сниму хомут, вот этот откручу. Вот этот вот. Дальше будет видно откуда. Ну и, соответственно, будем делать вывод. Наваливал 160-180, даже от 200 дошло. Ну, трасса хорошая, почему его нет, лето. И сколько это, где-то 2-3 часа наваливал. И тут у меня там надпись, я ранее отправлял, коробка, мол, нагрелась. И после этого перестала коробка переключить, как будто она на 5 едет, то есть тяжело едет. Оставил остыть ее. Что скажете? Это капиталка, я не знаю, как преподнести к коробке. Это нормальное явление. Вот я оставил ее остыть. Подскажите, пожалуйста. Друзья, кто-нибудь сталкивался с такой проблемой? Дворники работают рывками и в постоянном режиме стучат на стойку. В среднем ряду. Там единственное, что стоит стрелка, которая препятствует скатыванию воды на боковое стекло. Вот она об нее бьется постоянно. Вот сейчас, да, очень очевидно было. Впереди камера на полосу. Интересное сообщение выскочило. Батарея разряжена. Пожалуйста, запустите двигатель. Нет, наверное, я с выключенным двигателем еду. Короче, Саш разобрал. Что-то мне не нравится. Цепь вообще расслабленная. Натяжки нету.